я получила похоронку. Но я не верю. Он живой. Покинет дальнюю сторонку, и воротится он домой. Моя кровиночка, сыночек, я знаю, будем вновь с тобой. Ах, сколько же бессонных ночек я провела, забыв покой. Вернуть бы дни у колыбели, ах, повернуть бы время вспять. Виски мои уж побелели, мне б только раз тебя обнять. Поросли травой окопы и воронки. Столько лет минуло, а она все не верит жуткой похоронке. Для нее не кончилась война. Сиротливо в зимние морозы из оконца виден тусклый свет. Горькие непрошенные слезы на сыновней падают портрет. Милый мой, кровинушка родная, не молчи, ну хоть что-нибудь ответь. Из какого ждать тебя мне края и в какую сторону смотреть? Нет ответа. Тишина немая расползлась закатом по избе. Только ветер, душу разрывая, ночью стонет жалобно в трубе. Знать у сына дальняя дорога, у войны коварные пути. Будет ждать до смертного порога, похоронку спрятав на груди. Никуда от горя не укрыться, от тоски горючей не до сна. И опять без сына возвратиться, песней соловьиною весна. Песня начинается. Матери, русские матери, вашим сынам, что стоят обелисками, вечная память и скорбь материнская. Матери, русские матери. Минуло 75 лет, как кончился кошмар. Но помнят это время ветераны. И память душу обжигает, как пожар. И все еще болят былые раны. Но стремительно время несется, отдаляя победы парад. И все меньше в строю остается легендарных советских солдат. И пусть сегодня над страной салюты прозвучат. Пусть украшают разноцветием небо в честь павших и стареющих солдат, на плечи коих выпали те беды. Рядом с нами живут люди, которые защитили нашу землю, а после войны восстанавливали разрушенное хозяйство, трудились на благо Родины. И львиная доля, конечно, выпала на детей войны, вдов и стариков. Пусть ваше небо чистым будет, не гаснет радости звезда, и грохот танков и орудий уйдут из жизни навсегда. Течению лет непрекословья я вам желаю всей душой здоровья и опять здоровья, и жизни доброй и большой. И пусть салюты над страной гремят, пусть украшают разноцветьем небо. Прошу вас, люди! Помните, солдат, что одержали в той войне победу. Молю вас, люди,
Помните, солдат, что одержали в той войне победу. Здравствуй, мама. Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Дни и ночи битву трудную несли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах, это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы,